Дедушке пришлось принять трудное и смелое решение – уехать работать в другую страну, оставив своих друзей, свою землю и все, что у него было. Su abuelo tuvo que tomar una decisión difícil y valiente: ir a otro país para trabajar, dejar a sus amigos, su tierra y todo lo que tenía. После приезда отец Беренис спросил меня, что я ношу в своей сумочке. Я ему ответила, что это свитер, который мне дала моя мама. Después de llegar, el papá de Berenice me preguntó qué llevaba en mi bolsita. Yo le dije que era un suéter que me dio mi mamá. Дедушке пришлось принять трудное и смелое решение – уехать работать в другую страну, оставив своих друзей, свою землю и все, что у него было. Su abuelo tuvo que tomar una decisión difícil y valiente: ir a otro país para trabajar, dejar a sus amigos, su tierra y todo lo que tenía. Когда я покидал свой номер утром, я убрал табличку «Не беспокоить», которую вешают на дверь номера. Cuando salí de mi habitación en la mañana, quité el aviso de no molestar que se pone en la puerta de la habitación. После приезда отец Беренис спросил меня, что я ношу в своей сумочке. Я ему ответила, что это свитер, который мне дала моя мама. Después de llegar, el papá de Berenice me preguntó qué llevaba en mi bolsita. Yo le dije que era un suéter que me dio mi mamá. Дедушке пришлось принять трудное и смелое решение – уехать работать в другую страну, оставив своих друзей, свою землю и все, что у него было. Su abuelo tuvo que tomar una decisión difícil y valiente: ir a otro país para trabajar, dejar a sus amigos, su tierra y todo lo que tenía. Когда я покидал свой номер утром, я убрал табличку «Не беспокоить», которую вешают на дверь номера. Cuando salí de mi habitación en la mañana, quité el aviso de no molestar que se pone en la puerta de la habitación. Сына Карла IV звали Фернандо. Он объединился с французской армией, чтобы устранить своего отца и стать королем. El hijo de Carlos IV se llamaba Fernando. Se alió
con el ejército francés para eliminar a su padre y conseguir ser rey. После приезда отец Беренис спросил меня, что я ношу в своей сумочке. Я ему ответила, что это свитер, который мне дала моя мама. Después de llegar, el papá de Berenice me preguntó qué llevaba en mi bolsita. Yo le dije que era un suéter que me dio mi mamá. Сына Карла IV звали Фернандо. Он объединился с французской армией, чтобы устранить своего отца и стать королем. El hijo de Carlos IV se llamaba Fernando. Se alió con el ejército francés para eliminar a su padre y conseguir ser rey. Ночью она уснула, прислонившись головой ко мне. En la noche, ella se durmió con su cabeza junto a mí. Когда я покидал свой номер утром, я убрал табличку «Не беспокоить», которую вешают на дверь номера. Cuando salí de mi habitación en la mañana, quité el aviso de no molestar que se pone en la puerta de la habitación. Ночью она уснула, прислонившись головой ко мне. En la noche, ella se durmió con su cabeza junto a mí. Я использую тряпку, чтобы вытирать лампочки. Uso un trapo para limpiar las bombillas. Сына Карла IV звали Фернандо. Он объединился с французской армией, чтобы устранить своего отца и стать королем. El hijo de Carlos IV se llamaba Fernando. Se alió con el ejército francés para eliminar a su padre y conseguir ser rey. Я использую тряпку, чтобы вытирать лампочки. Uso un trapo para limpiar las bombillas. В тот момент я понял, что мое будущее заключается в виноделии, и решил научиться всему, чему смогу. En ese momento me di cuenta de que tenía un futuro con el vino y decidí aprender todo lo que pude. Ночью она уснула, прислонившись головой ко мне.
En la noche, ella se durmió con su cabeza junto a mí. В тот момент я понял, что мое будущее заключается в виноделии, и решил научиться всему, чему смогу. En ese momento me di cuenta de que tenía un futuro con el vino y decidí aprender todo lo que pude. Когда кто-то узнает какую-то новость, то благодаря интернету эта новость может дойти до миллионов людей по всему миру всего за несколько минут. Cuando alguien descubre alguna historia, esta puede llegar a millones de personas de todo el mundo en pocos minutos. Я использую тряпку, чтобы вытирать лампочки. Uso un trapo para limpiar las bombillas. Когда кто-то узнает какую-то новость, то благодаря интернету эта новость может дойти до миллионов людей по всему миру всего за несколько минут. Cuando alguien descubre alguna historia, esta puede llegar a millones de personas de todo el mundo en pocos minutos. Еще один декоративный элемент, присутствующий на изображении – подсвечник. Otro elemento decorativo presente en la imagen es un candelero. В тот момент я понял, что мое будущее заключается в виноделии, и решил научиться всему, чему смогу. En ese momento me di cuenta de que tenía un futuro con el vino y decidí aprender todo lo que pude. Еще один декоративный элемент, присутствующий на изображении – подсвечник. Otro elemento decorativo presente en la imagen es un candelero. Другой мужчина был одет в белую футболку с эмблемой итальянского футбольного клуба «Парма». Otro llevaba una camiseta blanca del club italiano de fútbol Parma. Когда кто-то узнает какую-то новость, то благодаря интернету эта новость может дойти до миллионов людей по всему миру всего за несколько минут. Cuando alguien descubre alguna historia, esta puede llegar a millones de personas de todo el mundo en pocos minutos. Другой мужчина был одет в белую футболку с эмблемой итальянского футбольного клуба «Парма».
Otro llevaba una camiseta blanca del club italiano de fútbol Parma. Кто-то напал на моего отца на улице. Alguien atacó a mi papá en la calle. Еще один декоративный элемент, присутствующий на изображении – подсвечник. Otro elemento decorativo presente en la imagen es un candelero. Кто-то напал на моего отца на улице. Alguien atacó a mi papá en la calle. Мода заключалась в том, что для того, чтобы быть красивой, женщина должна была выглядеть болезненной, то есть выглядеть больной. La moda era que, para estar bella, la mujer debía parecer enfermiza, es decir, parecer enferma. Другой мужчина был одет в белую футболку с эмблемой итальянского футбольного клуба «Парма». Otro llevaba una camiseta blanca del club italiano de fútbol Parma. Мода заключалась в том, что для того, чтобы быть красивой, женщина должна была выглядеть болезненной, то есть выглядеть больной. La moda era que, para estar bella, la mujer debía parecer enfermiza, es decir, parecer enferma. Основа этого блюда – рис. La base de este plato es el arroz. Кто-то напал на моего отца на улице. Alguien atacó a mi papá en la calle. Основа этого блюда – рис. La base de este plato es el arroz. К тому же он стал самым высоким из нас всех. Сейчас он даже выше меня. Además, se convirtió en el más alto de todos. Es incluso más alto que yo. Мода заключалась в том, что для того, чтобы быть красивой, женщина должна была выглядеть болезненной, то есть выглядеть больной. La moda era que, para estar bella, la mujer debía parecer enfermiza, es decir, parecer enferma.
К тому же он стал самым высоким из нас всех. Сейчас он даже выше меня. Además, se convirtió en el más alto de todos, es incluso más alto que yo. Мой отец никогда не приносил очень дорогих бутылок вина, только обычное вино. Nunca trajo botellas muy caras, solo vino común. Основа этого блюда – рис. La base de este plato es el arroz. Мой отец никогда не приносил очень дорогих бутылок вина, только обычное вино. Nunca trajo botellas muy caras, solo vino común. Может, мы помолчим немного? Этим предложением учитель или учительница хочет, чтобы дети утихли и не разговаривали во время урока. ¿Nos callamos un poquito? Con esta frase, el profesor o la profesora quiere que los niños estén en silencio, que no hablen durante la clase. К тому же он стал самым высоким из нас всех. Сейчас он даже выше меня. Además, se convirtió en el más alto de todos, es incluso más alto que yo. Может, мы помолчим немного? Этим предложением учитель или учительница хочет, чтобы дети утихли и не разговаривали во время урока. ¿Nos callamos un poquito? Con esta frase, el profesor o la profesora quiere que los niños estén en silencio, que no hablen durante la clase. Я знал, что каждая черепашка могла бы вырасти и превратиться в такую же черепаху, как и одиночка Джордж. Sabía que cada una de ellas podía crecer y transformarse en una tortuga como el solitario George. Мой отец никогда не приносил очень дорогих бутылок вина, только обычное вино. Nunca trajo botellas muy caras, solo vino común. Я знал, что каждая черепашка могла бы вырасти и превратиться в такую же черепаху, как и одиночка Джордж. Sabía que cada una de ellas podía crecer y transformarse en una tortuga como el solitario George.
Я задавался вопросом, почему у меня есть еда и вино, а у многих вообще ничего нет. Yo me preguntaba, ¿por qué yo tengo comida y vino y hay tantos que no tienen nada? Может, мы помолчим немного? Этим предложением учитель или учительница хочет, чтобы дети утихли и не разговаривали во время урока. ¿Nos callamos un poquito? Con esta frase, el profesor o la profesora quiere que los niños estén en silencio, que no hablen durante la clase. Я задавался вопросом, почему у меня есть еда и вино, а у многих вообще ничего нет. Yo me preguntaba, ¿por qué yo tengo comida y vino y hay tantos que no tienen nada? Мой коллега очень мне помогает. Mi compañero de trabajo me ayuda mucho. Я знал, что каждая черепашка могла бы вырасти и превратиться в такую же черепаху, как и одиночка Джордж. Sabía que cada una de ellas podía crecer y transformarse en una tortuga como el solitario George. Мой коллега очень мне помогает. Mi compañero de trabajo me ayuda mucho. Когда люди видели пса Пихи, они спрашивали, как он собирается пережить зиму. Cuando la gente veía a Piji, preguntaban, ¿cómo va a sobrevivir el invierno? Я задавался вопросом, почему у меня есть еда и вино, а у многих вообще ничего нет. Yo me preguntaba, ¿por qué yo tengo comida y vino y hay tantos que no tienen nada? Когда люди видели пса Пихи, они спрашивали, как он собирается пережить зиму. Cuando la gente veía a Piji, preguntaban, ¿cómo va a sobrevivir el invierno? Если попробуешь это сделать сразу, получишь больше шансов получить эту должность. Si lo intentas pronto, tendrás más posibilidades de conseguir el puesto. Мой коллега очень мне помогает. Mi compañero de trabajo me ayuda mucho.
Если попробуешь это сделать сразу, получишь больше шансов получить эту должность. Si lo intentas pronto, tendrás más posibilidades de conseguir el puesto. В эти моменты я не могла перестать думать о маме, когда она лежала в больнице в постели. En esos momentos no podía parar de pensar en mamá cuando estaba en el hospital, en la cama. Когда люди видели пса Пихи, они спрашивали, как он собирается пережить зиму. Cuando la gente veía a Piji, preguntaban, ¿cómo va a sobrevivir el invierno? В эти моменты я не могла перестать думать о маме, когда она лежала в больнице в постели. En esos momentos no podía parar de pensar en mamá cuando estaba en el hospital, en la cama. Но я видела их счастливыми и напуганными, и я разговаривала с ними об их проблемах, об их семьях и об их будущем. Pero los vi felices y tener miedo, y hablé con ellos de sus problemas, de sus familias y de sus futuros. Если попробуешь это сделать сразу, получишь больше шансов получить эту должность. Si lo intentas pronto, tendrás más posibilidades de conseguir el puesto. Но я видела их счастливыми и напуганными, и я разговаривала с ними об их проблемах, об их семьях и об их будущем. Pero los vi felices y tener miedo, y hablé con ellos de sus problemas, de sus familias y de sus futuros. Одним из первых дел, которые я сделал, была помощь в создании первой школы сомелье в Чили. Una de las primeras cosas que hice fue ayudar a fundar la primera escuela de sommeliers en Chile. В эти моменты я не могла перестать думать о маме, когда она лежала в больнице в постели. En esos momentos no podía parar de pensar en mamá cuando estaba en el hospital, en la cama. Одним из первых дел, которые я сделал, была помощь в создании первой школы сомелье в Чили.
Una de las primeras cosas que hice fue ayudar a fundar la primera escuela de sommeliers en Chile. Не забывай повторять урок. Recuerda usar la repetición con la lección. Но я видела их счастливыми и напуганными, и я разговаривала с ними об их проблемах, об их семьях и об их будущем. Pero los vi felices y tener miedo, y hablé con ellos de sus problemas, de sus familias y de sus futuros. Не забывай повторять урок. Recuerda usar la repetición con la lección. Одним из первых дел, которые я сделал, была помощь в создании первой школы сомелье в Чили. Una de las primeras cosas que hice fue ayudar a fundar la primera escuela de sommeliers en Chile. Не забывай повторять урок. Recuerda usar la repetición con la lección.